вроде нормально, хуй, я не знаю, что за хуйня. Свои родные, главные разговаривают. Это да. Jamshid. Çıkaylı. Сос. Там пиздец, наверное. Çimegi. Фото. Камера. Камера. Ну чего, пожар, короче. Ты что ли жгешь, да? Да, А чё? Надоело, да? надоело все. Жизнь надоела, прыгаю сейчас. О, блядь, пиздец. Что пиздец? Горит, смотри, как горит. Ай, костер. Шашлыки надо жарить, шашлыки. О, бля. Шашлыки Каримака сейчас купит. Ну, 5 купит. курица. Догонит и еще раз купит. Да, жизнь трудно, туда надо бежать. Что-то вообще ты Такие даже... дела, короче. Домой когда поедешь? Весной. Весной. Да. И то, если повезет, да? Да, если повезет. Если не повезет, значит будем следующей весной. И так смотришь, 10 лет уже будешь жить, да? Да.